Светлана Анатольевна, 62 лет, бывшая учительница начальных классов, тихо жила в своей небольшой, но очень уютной двухкомнатной квартире. Каждый уголок здесь дышал ее заботой. На окнах висели шторы, шитые ее руками, на полках стояли аккуратные ряды книг, подаренных учениками за долгие годы работы. 5 лет назад умер ее муж, и с тех пор она научилась жить одна, находя утешение в простых радостях: утренней чашке чая у окна, вязании, редких встречах с бывшими коллегами. Пенсия, которую она получала, была скромной, но Светлана Анатольевна всю жизнь умела жить посредством. Главной ее гордостью и ощущением защищенности были накопления, сумма, которую они с мужем по крупицам откладывали на старость, на черный день. Эти деньги лежали на банковском счете, неприкосновенные, даря ей уверенность в завтрашнем дне. Она очень любила своих детей и внуков, и все ее мысли были о них. Ее дочь, Лена, 38 лет, находилась в декрете. Она жила с мужем и 2 детьми, 5 и 7 лет, в съемной квартире. Лена была постоянным источником беспокойства для Светланы Анатольевны. Она часто приезжала, привозила внуков, и каждый визит сопровождался долгими рассказами о том, как им тяжело живется, как они еле сводят концы с концами, и как им не хватает собственного угла. Лена умела очень тонко намекать на материальные трудности, и сердце матери сжималось. Сын, Костя, 30 лет, был полной противоположностью. Он работал инженером, был женат, детей пока не было. Костя старался быть самостоятельным, редко просил о помощи, а если брал в долг, то всегда возвращал до копейки. Он звонил чаще, чем приезжал, но эти звонки были наполнены искренней заботой, а не жалобами. Светлана Анатольевна знала, что он тоже испытывает финансовые трудности, но Костя предпочитал решать их сам. Для Светланы Анатольевны эти накопления были не просто цифрами на счете. Это был ее личный бастион, гарантия того, что в старости она не станет обузой для детей. Она представляла, как на эти деньги сможет, если понадобится, оплатить лечение, или помочь внукам с образованием, или просто, когда совсем станет невмоготу, купить себе что-то приятное. Однажды, во время очередного визита, Лена, как всегда, начала свои горестные рассказы. Она расписывала, как тесно им в съемной квартире, как дети растут, как им нужно свое пространство. «Мам», — сказал Лена, тяжело вздыхая, глядя в окно, словно там за ним скрывалось ее бедственное положение. Но вот как так жить? Всю жизнь по съемным квартирам. Детям негде развернуться. Мы же копим, но это копейки. Цены-то растут. Светлана Анатольевна молчала, слушая ее. Она знала, что Лена искренне страдает, но что она могла сделать? «А вот у тебя, мам», — продолжила Лена, поворачиваясь к ней, и в ее глазах мелькнул лукавый огонек, который Светлана Анатольевна заметила, но не сразу придала ему значения. «Лежат же деньги. Вот зачем они тебе? Ты ведь все равно одна живешь. Что тебе, много надо?» Сердце Светланы Анатольевны ёкнуло. Она всегда старалась не обсуждать свои сбережения, но Лена каким-то образом узнала о них. «Наверное, от Кости», — подумала она, хотя и сомневалась, Костя был очень тактичен. «Это мои деньги, Леночка», — мягко ответила Светлана Анатольевна. «На черный день». «Мало ли что». «Какой черный день, мам?» Голос Лены стал громче, в нем появилась нотка раздражения. «Вот он, черный день. Мы же твои дети. Тебе что, не хочется, чтобы твои внуки жили в нормальных условиях?» Светлана Анатольевна почувствовала, как ей становится не по себе. Она не ожидала такого прямого напора. Она понимала, что начинается что-то очень неприятное, что-то, что может нарушить ее тихую гавань. Разговор о деньгах с дочерью Леной оставил в душе Светланы Анатольевны тяжелый осадок. Она старалась убедить себя,
что Лена просто выплескивает свои эмоции, что это отчаяние заставляет ее говорить такие вещи. Но червь сомнения уже подточил ее покой. Через несколько дней Лена снова приехала, на этот раз без детей, что было необычно. Она выглядела взволнованной, но в ее глазах Светлана Анатольевна увидела решимость. Лена села напротив матери, взяла ее руки в свои и начала говорить. «Мам, я все обдумала», — сказала Лена, ее голос был мягким, но в нем чувствовалась стальная нотка. «У меня есть идея. Гениальная. Мы все будем счастливы». Светлана Анатольевна напряглась. Она предчувствовала, что речь снова пойдет о деньгах. «Вот смотри», — продолжила Лена, не обращая внимания на молчание матери. «Ты живешь одна в двухкомнатной квартире. Мы с мужем и детьми ютимся в съемной, платим бешеные деньги за аренду. Зачем так жить? Нужно быть умнее». Она начала расписывать свой план. Продать квартиру Светланы Анатольевны. Объединить ее деньги со своими небольшими накоплениями. Взять ипотеку и купить большую просторную квартиру, где хватит места всем, и им с детьми, и Светлане Анатольевне. «У тебя будет своя комната, мам», — убеждала Лена, ее глаза горели. «Светлая, уютная. Ты будешь рядом с внуками, будешь видеть, как они растут. Тебе не будет одиноко. И не нужно будет думать о квартплате, о ремонте. Мы все возьмем на себя». Светлана Анатольевна слушала, и в ее голове мелькали тревожные мысли. Отдать свои накопления. Продать квартиру, которая была ее единственным пристанищем. Это казалось безумием. «Лена, но как же так?» — прошептала Светлана Анатольевна. «Эти деньги, они на крайний случай. И квартира, это же мой дом». «Мам, ну какой крайний случай?» Голос Лены стал раздраженным. «Это же инвестиция. Ты будешь жить с нами, тебе будет хорошо. А мы, наконец, получим свое жилье. Это же выгодно для всех. Мы будем жить одной большой, дружной семьей». Она начала давить на Светлану Анатольевну, используя самые болезненные точки. «Ты что, не хочешь, чтобы твои внуки жили в нормальных условиях? Ты не хочешь помочь своей дочери? Вот Костя, он же помогает нам. А ты? Ты же учительница, ты всегда нас учила быть добрыми и отзывчивыми». Лена переходила на крик, ее лицо исказилось. «Тебе что, эти деньги нужнее, чем счастье твоих детей? Ты что, такая жадная? Тебе же все равно эти деньги не нужны, ты их с собой в могилу не заберешь». Светлана Анатольевна жалась. Она никогда не думала, что ее собственная дочь может говорить с ней так. Слова Лены ранили ее глубоко в сердце. Она чувствовала себя загнанной в угол. Она видела, как Лена мастерски манипулирует ею, играя на ее чувстве вины и любви к внукам. Это был не просто непрошенный совет, это было настоящим давлением, которое медленно, но верно разрушало ее покой. Давление Лены усиливалось с каждым днем. Она звонила по несколько раз в день, приезжала, устраивала случайные встречи с агентами по недвижимости, которые расписывали Светлане Анатольевне все прелести жизни в большой семье. Сын Лены, 5-летний внук, наученный матерью, подбегал к бабушке и обнимал ее, шепча: «Бабушка, а у нас будет своя комната. А то мне тесно с сестрой». Сердце Светланы Анатольевны разрывалось. Она пыталась поговорить с мужем Лены, но тот лишь пожимал плечами, что вы, Светлана Анатольевна, это Лена решает. Я ее поддерживаю. А что такого? Ведь это же для общего блага. В его глазах Светлана Анатольевна видела лишь холодный расчет. Костя, ее сын, жил своей жизнью и ничего не знал о происходящем. Светлана Анатольевна не хотела его беспокоить, тем более, что он сам был занят своими проблемами. Она надеялась, что сможет как-то уладить эту ситуацию самостоятельно.
Но Лена не отступала. Она перестала просто намекать, она перешла к прямым обвинениям. «Мам, ну что ты такая упрямая?» — говорила Лена, ее голос был полон обиды. «Мы же твои дети. Тебе что, жалко? Ты что, совсем о нас не думаешь?» В ее голосе звучало такое обвинение, что Светлане Анатольевне становилось физически плохо. Она, которая всю жизнь отдавала себя без остатка ученикам, мужу, детям, теперь обвинялась в жадности и бессердечии. «Лена, но это же мои накопления», — пыталась возразить Светлана Анатольевна, ее голос дрожал. «На черный день. На мое спокойствие». «Какой черный день, мам?» Лена переходила на крик. «Вот он, черный день. Мы же твои дети. Тебе что, не хочется, чтобы твои внуки жили в нормальных условиях? Тебе что, моя семья не важна? Ты что, такая жадная? Ты что, меня совсем не любишь? Последние слова «ты что, меня совсем не любишь?» были как удар. Они ранили Светлану Анатольевну в самое сердце. Она чувствовала, как ее мир рушится. Она любила Лену всем сердцем, и это обвинение было невыносимо. Она видела, что Лена не остановится ни перед чем, чтобы добиться своего. Она была готова растоптать материнские чувства, лишь бы получить желаемое. Светлана Анатольевна сидела, словно парализованная. Слезы текли по ее щекам. Она не могла поверить, что ее родная дочь, которую она так нежно любила, так преданно растила, может так с ней поступить. Это было предательство, которое она не могла осознать. Она чувствовала себя старой, слабой, беззащитной. В тот вечер Светлана Анатольевна провела бессонную ночь. Ее сердце болело не от физической боли, а от обиды, от разочарования, от осознания того, что ее дочь, похоже, видит в ней лишь источник денег, а не мать. Она понимала, что выхода нет. Лена не отступит. И если она откажет, Лена не простит, и ее отношения с внуками тоже будут разрушены. Она стояла перед выбором – сохранить свои деньги и квартиру, или сохранить остатки отношений с дочерью, пожертвовав своим покоем и безопасностью. И это слово, ранящее сердце, заставило ее сделать выбор. После той тяжелой ночи, проведенной в слезах и мучительных раздумьях, Светлана Анатольевна приняла решение. Тяжкое, словно свинцовая плита, но, как ей казалось, единственно возможное. Она согласилась. Согласилась продать свою квартиру, отдать свои накопления, лишь бы прекратить этот моральный террор, лишь бы не слышать больше обвинений в свой адрес. Когда она сообщила об этом Лене, дочь светилась от счастья. Она обнимала мать, целовала ее, шептала слова благодарности. «Мамочка, ты самая лучшая. Ты не пожалеешь. Мы будем жить большой, дружной семьей». Светлана Анатольевна смотрела на ее радостное лицо и чувствовала лишь опустошение. Процесс продажи квартиры начался быстро. Лена взяла все в свои руки. Она сама находила покупателей, сама вела переговоры, сама оформляла документы. Светлана Анатольевна лишь подписывала, словно сомнамбула. Она чувствовала себя отстраненной от происходящего, словно это все происходило не с ней, а с кем-то другим. Когда деньги от продажи квартиры поступили на счет, Лена немедленно перевела их на свой счет и счет своего мужа. «Так удобнее для оформления ипотеки, мам», — объяснила она. «Не волнуйся, все под контролем». Светлана Анатольевна промолчала. Поиск новой квартиры занял не так много времени. Лена выбрала большую, просторную квартиру в новом районе. Она была оформлена на Лену и ее мужа. Светлана Анатольевна даже не была включена в документы как совладелец. «Так проще, мам», — улыбалась Лена. «Меньше бумажной волокиты». Когда все формальности были улажены, Светлана Анатольевна собрала свои вещи. Ее скромное имущество легко уместилось в несколько коробок.
Свои любимые книги, старые фотографии, вязание – все это она бережно упаковала. В день переезда Лена приехала с мужем и внуками. Они были радостны, предвкушая новую жизнь. Светлана Анатольевна смотрела на своих внуков, которые бегали по пустеющей квартире, и чувствовала, как в груди поднимается горечь. Она прощалась не только с квартирой, но и со своей прежней жизнью, со своим спокойствием, со своей уверенностью в завтрашнем дне. Переезд на дачу был временным, как обещала Лена. Дачный домик, хоть и был уютным летом, совершенно не подходил для постоянного проживания в холодное время года. Там не было нормального отопления, удобств. Но Лена уверяла: «Мам, это же временно. Просто пока ремонт в новой квартире сделаем, обустроимся. А потом ты переедешь к нам в свою комнату». Светлана Анатольевна переехала. Дачный домик казался ей пустым и холодным. Она сидела на старом диване, окруженная коробками с вещами, и смотрела в окно. За ним уже наступала осень. Листья желтели и опадали. Она чувствовала, как ее жизнь, словно эти листья, опадает, оставляя ее опустошенной. Это было согласие на предательство, которое она сама себе позволила, и теперь расплачивалась за него. Первые дни на даче были наполнены иллюзией спокойствия. Лена звонила каждый день, спрашивала, как дела, обещала приехать с продуктами. Светлана Анатольевна пыталась убедить себя, что все будет хорошо, что дочь сдержит свое слово, что скоро она переедет в свою обещанную комнату. Но шли дни, недели, а Лена приезжала все реже. Звонки становились короче, а обещания — туманнее. Она ссылалась на занятость, на ремонт в новой квартире, на болезни детей. Светлана Анатольевна чувствовала, как ее надежда медленно угасает. Осень вступала в свои права. Утром дачный домик наполнялся холодом, проникающим сквозь щели в окнах. Сырость и неуютность давили на Светлану Анатольевну. Ей было непривычно без городской суеты, без соседей, без привычных маршрутов. Она чувствовала себя покинутой, забытой. Ее накопления, которые должны были стать ее опорой в старости, теперь были в руках дочери. Ей оставалась лишь небольшая сумма, которую Лена выделила ей на текущие расходы. Этих денег едва хватало на самое необходимое. Светлана Анатольевна начала экономить на еде, отказывая себе во всем. Однажды, когда Лена в очередной раз отменила свой визит, Светлана Анатольевна не выдержала. Она позвонила дочери. «Лена, когда же я перееду к вам?» — спросила Светлана Анатольевна, стараясь говорить спокойно, но ее голос дрожал. «Мне здесь очень холодно и неуютно». В трубке наступила пауза. Затем Лена ответила, ее голос был раздраженным. «Мам, ну что ты начинаешь? Я же говорила, ремонт. Это не так быстро. А потом, мы же еще не обустроились. Там места пока нет». «Но ты же обещала», — прошептала Светлана Анатольевна. «Я отдала тебе все свои деньги. Я осталась без жилья». «Мам, ну что ты так говоришь?» Голос Лены стал надменным. «Это же твоя добрая воля. Никто тебя не заставлял. И ты же хотела, чтобы мы жили в хороших условиях. Ну вот, мы живем. А тебе, ну потерпи немного». «Сколько немного?» Голос Светланы Анатольевны сорвался на крик. «Я замерзаю здесь. Я голодаю. Ты же обещала. Мам, ну прекрати. Не драматизируй». Лена повысила голос. «Я тебе деньги даю, сколько могу. А то, что ты там себе надумала, это твои проблемы. У меня своих хватает». И она повесила трубку. Светлана Анатольевна стояла с телефоном в руке, и ее мир окончательно рухнул. Она поняла, что ее обманули, что ее предали. Она отдала все, а взамен получила холод и одиночество. Слезы хлынули из ее глаз. Она плакала,
как не плакала давно, с тех пор, как умер муж. Это были слезы обиды, разочарования, горечи. Она чувствовала себя такой глупой, такой наивной. Она отдала себя полностью, а ее использовали, выбросили, как ненужную вещь. В этот момент, когда она стояла в холодном утре на даче, Светлана Анатольевна поняла, что ее дочь, которую она так любила, теперь стала для нее чужим человеком. И с этой горькой мыслью она начала новую, неизведанную главу своей жизни. Обида и отчаяние захлестнули Светлану Анатольевну. После разговора с Леной она несколько дней провела в апатии, почти не вставая с постели. Дача, которая летом казалась таким уютным уголком, теперь воспринималась как тюрьма. Холод пробирался до костей, а одиночество давило на грудь. Она пыталась дозвониться до Лены, но та либо не брала трубку, либо отвечала короткими, раздраженными фразами: «Мам, мне некогда, позвоню позже, не драматизируй». Светлана Анатольевна чувствовала, как ее дочь отталкивает ее, как строит стену между ними. Каждый такой звонок в пустоту лишь усиливал ее боль. Ей стало не хватать еды. Денег, которые Лена ей выделила, катастрофически не хватало. Светлана Анатольевна стала считать каждую копейку, отказывая себе во всем. Она перестала покупать фрукты, мясо, ее рацион состоял из дешевых круп и хлеба. Она чувствовала себя голодной и слабой. Она вспомнила о Косте. Сын. Он, конечно, был занят, но он всегда был другим. Он никогда не говорил таких слов, как Лена. Светлана Анатольевна долго колебалась. Она не хотела его беспокоить, не хотела выносить ссор из избы. Но отчаяние было сильнее. Она набрала номер Кости. Он ответил сразу, его голос был обеспокоенным. «Мама? Что случилось? Ты так давно не звонила». Светлана Анатольевна, услышав его голос, не выдержала. Слезы хлынули из ее глаз. «Костя», — прошептала она, и ее голос был полон боли. «Мне очень плохо. Лена меня обманула. Я продала квартиру. Она взяла все деньги. А я теперь живу на даче. Мне здесь холодно. И мне нечего есть». На другом конце провода наступила тишина. Затем Костя заговорил, его голос был низким и напряженным. «Мама, что ты говоришь? Какая квартира? Какие деньги? Почему я ничего не знаю?» Светлана Анатольевна, сквозь слезы, рассказала ему все: о давлении Лены, о ее обещаниях, о продаже квартиры, о переезде на дачу, о том, как ее бросили. Она рассказала о каждом унижении, о каждой слезинке, о каждом дне одиночества. Костя слушал молча, но Светлана Анатольевна чувствовала, как меняется его дыхание. Он был потрясен. «Мама», — сказал Костя, его голос был теперь твердым, как сталь. «Почему ты мне ничего не сказала? Почему ты терпела это одна?» «Я не хотела тебя беспокоить, сыночек», — ответила Светлана Анатольевна. «Ты так занят. Я думала, справлюсь сама». «Справишься?» Голос Кости был полон возмущения. «Мама, это же чудовищно. Как Лена могла так с тобой поступить? Это же немыслимо». Костя пообещал приехать немедленно. Светлана Анатольевна, услышав его решимость, почувствовала небольшое облегчение. Возможно, теперь все изменится. Возможно, ее сын сможет что-то сделать. Но она также понимала, что этот звонок в пустоту, который, наконец, был услышан, повлечет за собой новую волну конфликтов и разрушений. Приезд Кости на дачу был подобен взрыву в тихой, осенней пустоши. Он приехал не один, а с пакетами продуктов, лекарств, теплой одежды. Увидев мать, бледную, похудевшую, с потухшим взглядом, Костя с трудом сдержал гнев. «Мама», — сказал он, обнимая ее, его голос дрожал. «Что с тобой сделали? Как ты могла довести себя до такого?» Светлана Анатольевна не смогла ответить,
лишь уткнулась ему в плечо и заплакала. Она чувствовала, как ее силы возвращаются, как ее сын, словно крепкая стена, встает между ней и несправедливостью. Костя провел на даче несколько часов. Он натопил печь, приготовил ужин, накормил мать. Он внимательно выслушал ее рассказ еще раз, задавая уточняющие вопросы, пытаясь понять всю картину. Когда он услышал о том, что квартира оформлена на Лену и ее мужа, его лицо потемнело. «Это мошенничество», — сказал Костя, его голос был жестким. «Так просто это не останется». На следующий день Костя позвонил Лене. Светлана Анатольевна слышала их разговор, сидя в соседней комнате. Сначала Костя говорил спокойно, пытаясь выяснить ситуацию, но очень быстро его голос наполнился гневом. «Лена, что ты натворила?» — кричал Костя в трубку. «Как ты могла так поступить с мамой? Это же немыслимо». Лена, конечно, начала защищаться, обвинять мать в драматизации и выдумках. «Костя, не лезь не в свое дело», — кричала Лена. «Это наши с мамой отношения. Ты что, завидуешь, что у меня теперь большая квартира?» «Завидую?» Голос Кости дрожал от ярости. «Я завидую тому, что ты обобрала родную мать. Ты что, совсем без совести? Ты оставила ее без жилья, без денег. Она там замерзает и голодает, пока ты живешь в роскоши. Мам, ну что ты там ей наговорила?» Лена перешла на крик, обращаясь к Светлане Анатольевне, хотя та и не была у телефона. «Ты все преувеличиваешь. Это моя квартира. И мои деньги». Буря в стакане воды, как это назвала бы Лена, набирала обороты. Словесные перепалки между братом и сестрой становились все ожесточеннее. Костя обвинял Лену в жадности, эгоизме, предательстве. Лена отвечала обвинениями в зависти, вмешательстве в ее личную жизнь, разрушении семьи. В итоге Костя, не выдержав, заявил: «Я подаю на тебя в суд. Мы вернем маме ее деньги. Ты ответишь за все, что сделала». Лена бросила трубку. Светлана Анатольевна, слушая этот разговор, чувствовала себя раздавленной. Она понимала, что ее семья, которую она так берегла, теперь расколота. Ссора между братом и сестрой была жестокой, беспощадной. Она видела, как ее дети, некогда любящие друг друга, теперь ненавидят. И это было еще больнее, чем потеря квартиры. Костя, однако, был полон решимости. Он забрал мать с дачи, снял ей небольшую, но уютную квартиру в городе. Он взял на себя все ее расходы, постоянно навещал ее, помогал ей справиться с депрессией. Светлана Анатольевна была безмерно благодарна сыну. Она видела в нем надежность и доброту, которые так ценила в покойном муже. Лена же, после этого скандала, исчезла из ее жизни. И это было началом нового, болезненного этапа. После того, как Костя забрал Светлану Анатольевну с дачи и снял ей квартиру, между ней и Леной наступило полное молчание. Горечь разрыва была ощутимой. Лена не звонила, не приезжала, не интересовалась жизнью матери. Светлана Анатольевна, в свою очередь, тоже не искала общения. Ее сердце было разбито предательством дочери, и она не видела смысла в продолжении отношений. Костя, наоборот, стал для матери настоящей опорой. Он регулярно навещал ее, привозил продукты, помогал с бытовыми делами. Он оплачивал ее счета, покупал ей лекарства. Он делал все, чтобы Светлана Анатольевна чувствовала себя защищенной и любимой. В его заботе она находила утешение и силы жить дальше. «Костя, ты такой же, как твой папа», — говорила Светлана Анатольевна, глядя на него с нежностью. «Надежный, добрый, сильный». Костя лишь улыбался в ответ, но она видела, как ему приятно слышать такие слова. Он был зол на сестру, на ее поступок, и его действия были продиктованы не только любовью к матери, но и стремлением восстановить справедливость.
Он начал подготовку к судебному разбирательству. Адвокат, которого он нанял, объяснил, что вернуть всю сумму будет сложно, так как деньги уже были вложены в покупку квартиры, и оформлена она на Лену и ее мужа. Но Костя был настроен решительно. «Пусть это будет долго, пусть будет сложно», — говорил он матери. «Но я не позволю ей так с тобой поступить. Это дело принципа». Светлана Анатольевна не вмешивалась в судебные дела. Ей было тяжело думать о том, что ей придется судиться со своей родной дочерью. Но она полностью доверяла Косте. Время шло. Лена жила в своей новой просторной квартире, наслаждаясь жизнью. В социальных сетях она выкладывала фотографии счастливой семьи, путешествий, покупок. Светлана Анатольевна видела эти фотографии и чувствовала, как ее сердце сжимается. Ей было больно осознавать, что счастье дочери построено на ее несчастье. Внуки, к которым Светлана Анатольевна была так привязана, тоже исчезли из ее жизни. Лена не позволяла им видеться с бабушкой, опасаясь, что та настроит их против нее. Это было еще одним ударом. Светлана Анатольевна скучала по их смеху, по их объятиям. Она полностью прекратила общаться с дочерью. Каждый раз, когда ее телефон звонил с незнакомого номера, она вздрагивала, надеясь, что это Лена, но быстро отбрасывала эти мысли. Она понимала, что их отношения разрушены, и что вернуть их будет крайне сложно. Горечь разрыва с дочерью была постоянной спутницей Светланы Анатольевны. Она часто плакала по ночам, вспоминая маленькую Лену, ее смех, ее детские объятия. Она не могла понять, как так получилось, что ее собственная дочь стала такой. И эта боль, эта глубокая рана не давала ей покоя. Костя погрузился в судебный процесс с головой. Он собирал документы, консультировался с юристами, тратил огромное количество времени и средств. Светлана Анатольевна наблюдала за его усилиями с болью и благодарностью. Она видела, что Костя делает это не только ради нее, но и ради справедливости, ради принципов, которые им привил их покойный отец. Лена поначалу относилась к угрозам Кости с пренебрежением. Она была уверена, что брат блефует или что у него ничего не выйдет. Она наняла дорогого адвоката, который обещал ей защитить ее интересы. Первые судебные заседания были тяжелыми для Светланы Анатольевны. Ей приходилось давать показания, рассказывать о своих сбережениях, о давлении дочери, о том, как ее выставили из собственного дома. Она чувствовала себя униженной, но Костя всегда был рядом, поддерживая ее. В зале суда Лена и ее муж вели себя надменно, отрицая все обвинения, выставляя Светлану Анатольевну неадекватной и пожилой женщиной, которая не понимает, что делает. Они утверждали, что деньги были подарены им и что квартира была куплена по обоюдному согласию. Конфликт между братом и сестрой перерос в открытую вражду. В зале суда они обменивались колкими репликами, обвинениями, взглядами, полными ненависти. Светлана Анатольевна видела, как ее дети, некогда любящие друг друга, теперь стали непримиримыми врагами. «Мама сама мне все отдала», — кричала Лена на одном из заседаний, обращаясь к судье. «Я ее не заставляла. Это ее выбор». «Это было не выбор, а манипуляция», — возражал Костя, его голос дрожал от гнева. «Ты использовала ее доброту, ее любовь». Судебный процесс тянулся месяцами. Было много бюрократии, экспертиз, свидетельств. Шансы на полное возвращение денег были невелики, так как юридически все документы были оформлены верно. Но Костя не сдавался. Он искал любую зацепку, любую возможность доказать вину сестры. Светлана Анатольевна чувствовала себя опустошенной. Она видела, как этот процесс истощает ее сына, как он тратит свои силы, свои деньги. Она иногда просила его остановиться, но Костя лишь качал головой.
«Нет, мама», — говорил он, — «я не могу остановиться. Это не только твои деньги. Это справедливость. И Лена должна понести наказание за то, что так поступила». В процессе поиска справедливости Костя обнаружил несколько мелких нарушений в оформлении документов при покупке квартиры. Они были незначительными, но позволяли поставить под сомнение чистоту сделки. Адвокат Костя использовал это как рычаг давления. Наконец, суд вынес решение. Это была частичная победа для Светланы Анатольевны и Кости. Суд обязал Лену выплатить Светлане Анатольевне компенсацию, значительно меньшую, чем полная стоимость проданной квартиры, но все же значительную сумму. Кроме того, на Лену и ее мужа был наложен штраф. Светлана Анатольевна была рада, что все это закончилось. Она получила хоть какую-то компенсацию, но главное, она чувствовала, что справедливость, хоть и не полная, восторжествовала. Но разрыв с дочерью остался, и это была самая большая ее потеря. Решение суда принесло Светлане Анатольевне и Косте горькую победу. С одной стороны, они добились справедливости, пусть и частичной. С другой, это была победа, которая ознаменовала полный и, казалось, окончательный разрыв с Леной. Судебный процесс еще больше углубил пропасть между братом и сестрой. Лена была в ярости. Она считала себя несправедливо обиженной, жертвой интриг брата и старческого маразма матери. Она выплатила присужденную сумму с большой неохотой, бросив в адрес матери и брата множество гневных слов. «Что же, мама?» — бросила она по телефону Светлане Анатольевне. «Получила свои крохи. Счастлива? Теперь живи со своим любимым сыном и будь одна. Я для тебя умерла». Светлана Анатольевна больше не пыталась звонить Лене. Эти слова, полные ненависти, окончательно отрезали ей путь к дочери. Она приняла это как данность. Ее сердце болело, но она понимала, что ничего не может изменить. Костя продолжал заботиться о матери. Он помог ей обустроить новую, хоть и небольшую квартиру. Он часто приезжал, привозил внуков, своих, от его жены. Они были еще маленькими, но их смех и радость наполняли жизнь Светланы Анатольевны новым смыслом. «Бабушка, поиграй с нами!» — кричали внуки, обнимая ее. Светлана Анатольевна играла с ними, читала им книжки, пекла пирожки. В их глазах она видела ту же непосредственность и чистоту, что и в глазах своих собственных детей когда-то. В этих детях она находила утешение и забвение от боли, которую причинила Лена. Она полностью перестала упоминать Лену в разговорах. Для нее дочь словно перестала существовать. Она благодарила только Костю, сравнивая его с покойным отцом. «Твой папа всегда был таким, Костя», — говорила она сыну, глядя на его сильные, надежные руки. «Справедливым, честным. Он бы тобой гордился». Костя, в свою очередь, старался не говорить о Лене. Он видел, как это ранит мать, и понимал, что эту рану можно лишь принять, но не залечить. Он сам испытывал глубокое разочарование в сестре, но продолжал жить своей жизнью, сосредоточившись на работе и своей семье. Прошли месяцы, затем годы. Жизнь Светланы Анатольевны потекла своим чередом. Она общалась с Костей, с его женой и детьми. Она нашла новых друзей среди соседей по дому. Она вернулась к своим увлечениям – вязанию, чтению, садоводству, в миниатюре, на балконе. Она научилась жить без Лены, без ее присутствия в своей жизни. Иногда по ночам, когда никто не видел, Светлана Анатольевна плакала. Она вспоминала маленькую Лену, ее смех, ее детские объятия. Она задавалась вопросом, что я сделала не так, где я ошиблась, но ответа не находила. Горькая победа над дочерью оставила глубокую, незаживающую рану в ее сердце, которая напоминала о себе каждую ночь. Жизнь Светланы Анатольевны обрела новый,
хоть и не полный покой. Новая квартира, забота сына Кости, радость общения с внуками — все это помогло ей справиться с депрессией. Однако эхо произошедших событий продолжало звучать в ее жизни, особенно когда до нее доносились слухи о Лене. Сначала эти слухи были отрывочными, через общих знакомых. Говорили, что у Лены и ее мужа не все гладко, что у них появились проблемы с деньгами, что отношения испортились. Светлана Анатольевна старалась не обращать внимания, но не могла. Все-таки Лена была ее дочерью. Потом слухи стали более конкретными. Оказывалось, что большая квартира, купленная на деньги Светланы Анатольевны, стала не источником счастья, а причиной постоянных ссор между Леной и ее мужем. Финансовые трудности, непонимание, взаимные упреки — все это разрушало их отношения. Светлана Анатольевна узнала, что муж Лены потерял работу. А потом и Лена, выйдя из декрета, столкнулась с проблемами на работе, связанными с сокращением. Большая квартира, которая должна была принести им счастье, теперь стала непосильным бременем, требующим огромных расходов на содержание. Светлана Анатольевна не радовалась чужому горю, но в глубине души испытывала странное чувство. Не то чтобы удовлетворение, но понимание того, что справедливость, пусть и в такой жестокой форме, настигла Лену. Она не желала зла своей дочери, но не могла не видеть причинно-следственную связь между ее поступком и нынешними трудностями. Однажды, когда Костя приехал в гости, он сам заговорил о Лене. «Мама», — сказал он, его лицо было задумчивым. «Слышал, у Лены все плохо. Муж ушел. Ей очень тяжело. С детьми одна». Светлана Анатольевна промолчала. Она ждала, что Костя скажет дальше. «Она звонила мне», — продолжил Костя. «Просила о помощи. У нее нет денег даже на еду. Она продает эту большую квартиру». Сердце Светланы Анатольевны сжалось. Продать ту квартиру, ради которой она отдала все. Это казалось абсурдным, но и закономерным. «Что ты ей сказал?» — спросила Светлана Анатольевна. Ее голос был ровным, но внутри все дрожало. «Я сказал, что не могу ей помочь», — ответил Костя, избегая прямого взгляда. «Сказал, что она сама виновата. Что пусть теперь пожинает плоды своих поступков». Светлана Анатольевна кивнула. Она понимала Костю. Он был прав. Но материнское сердце все равно болело. Эхо чужих перемен доносилось до нее, и оно было полно горечи. Она понимала, что Лена переживает тяжелый период, но не могла забыть ее предательство. Пропасть между ними была слишком глубока. Однако где-то в глубине души она надеялась, что эти трудности заставят Лену осознать свои ошибки. Шло время. Слухи о Лене становились все более тревожными. Она продала большую квартиру, но деньги быстро закончились, так как пришлось закрывать долги. Она с детьми переехала в гораздо меньшее, скромное жилье. У нее не было работы, она чувствовала себя загнанной в угол. Светлана Анатольевна не искала с ней контакта, но ее материнское сердце продолжало болеть. Она часто думала о внуках, о том, как им тяжело в этой ситуации. Она понимала, что Лена, возможно, переживает самое тяжелое время в своей жизни. Однажды на улице Светлана Анатольевна случайно встретила одну из своих старых подруг. Та рассказала, что видела Лену. «Она выглядит ужасно, Света», — сказала подруга. «Постарела, похудела. Сказала, что муж ушел, и она теперь совсем одна. Очень жалеет о том, что так с тобой поступила. Плакала. Говорит, что скучает по тебе». Сердце Светланы Анатольевны дрогнуло. Время переосмысления наступило для Лены. Она, наконец, осознала свою вину. Но достаточно ли этого? Вечером, сидя в одиночестве, Светлана Анатольевна размышляла о словах подруги. Она вспоминала, какой была Лена в детстве,
ласковой, нежной, привязанной к матери. Она вспоминала ее смех, ее радостные глаза. Как так получилось, что эта нежная девочка выросла в такого жестокого человека? Она понимала, что Лена была воспитана в потребительском обществе, где ценятся деньги и материальные блага. Что она, возможно, сама не осознавала всей тяжести своего поступка. Но это не оправдывало ее. Предательство оставалось предательством. Тем не менее, в глубине души Светлана Анатольевна чувствовала, что не может полностью отвернуться от своей дочери. Несмотря на всю боль, на все обиды, материнская любовь оставалась. Она любила Лену, несмотря на ее поступок в прошлом. Эта любовь была как часть ее самой, ее ДНК. Костя, узнав о том, что Лена продала квартиру и живет в нищете, не испытывал к ней прежнего гнева. Его сердце смягчилось. «Мама», — сказал он однажды, — «может быть, пора простить? Ей сейчас очень тяжело». Она, наверное, все поняла. Светлана Анатольевна молчала. Она колебалась. Простить? Сможет ли она? Сможет ли забыть боль? Но она знала, что без прощения ни она, ни Лена не смогут двигаться дальше. Она понимала, что прощение нужно не только Лене, но и ей самой. Чтобы освободиться от этой тяжести, от этой боли, которая продолжала жить в ее сердце. Это было ее собственное время переосмысления, когда она должна была решить, сможет ли она, несмотря на все, дать своей дочери еще один шанс. Дни тянулись медленно. Светлана Анатольевна постоянно думала о словах Кости и подруги. Она видела, как Лена, которую она так любила, страдает. Материнское сердце подсказывало ей, что настало время прощать. Однажды, когда Светлана Анатольевна сидела на кухне, раздался телефонный звонок. Номер был незнакомый. Она взяла трубку. «Мама?» — услышала она тихий, дрожащий голос. «Это Лена». Светлана Анатольевна замерла. Впервые за годы Лена сама ей позвонила. «Да, Лена», — сказала Светлана Анатольевна, ее голос был непривычно сухим. «Мама, я знаю, что я натворила». Голос Лены сорвался на всхлип. «Я очень виновата. Я так несправедливо поступила с тобой. Я была такой эгоисткой. Прости меня, пожалуйста». Светлана Анатольевна слушала, и слезы навернулись на ее глаза. Она слышала искреннее раскаяние в голосе дочери. Это было не просто признание ошибки, это было глубокое осознание своей вины. «Я потеряла все, мама», — продолжала Лена сквозь слезы. «Муж ушел, работы нет, денег нет. Я осталась одна с детьми. И только сейчас я поняла, как сильно я обидела тебя. Как жестоко я с тобой поступила». Лена плакала в трубку. Светлана Анатольевна чувствовала, как ее собственное сердце сжимается от боли. Она представляла свою дочь, одинокую, несчастную, сломленную. «Мама, я так скучаю по тебе», — прошептала Лена. «Я так хочу, чтобы ты меня простила. Я сделаю все, что угодно». Светлана Анатольевна закрыла глаза. Она вспомнила все те годы боли, все те ночи, проведенные в слезах. Она вспомнила предательство, унижение. Но потом она вспомнила маленькую Лену, ее смех, ее детские объятия. Она вспомнила, как сильно любила ее. «Я прощаю тебя, Лена», — сказала Светлана Анатольевна. Ее голос был слабым, но твердым. «Я всегда любила тебя. Несмотря ни на что». На другом конце провода раздался громкий всхлип. Лена не ожидала такого быстрого прощения. «Спасибо, мама», — закричала Лена. «Спасибо. Я приеду к тебе. Завтра же приеду». Светлана Анатольевна повесила трубку. Ее руки дрожали. Это был шаг к примирению, который дался ей очень тяжело. Она знала, что их отношения никогда не будут прежними. Доверие было подорвано, боль осталась.
Но она дала Лене шанс и дала шанс себе освободиться от ненависти и обиды. Это было начало нового, сложного пути. Звонок Лены и последующее прощение открыли новую главу в жизни Светланы Анатольевны. На следующий день Лена приехала, похудевшая, с потухшими глазами, но с искренним раскаянием на лице. Она обняла мать, и обе женщины заплакали. Это были слезы облегчения, прощения и глубокой, затаенной боли. «Мама, я не знаю, как я могла так поступить», — шептала Лена, прижимаясь к ней. «Я была ослеплена, глупа. Прости меня, пожалуйста, за все». Светлана Анатольевна гладила ее по голове. «Я прощаю, доченька. Но забыть это будет сложно». Они долго разговаривали. Лена рассказала о своих трудностях, о том, как муж ее бросил, как она осталась одна с детьми, как ей тяжело. Она говорила о своей вине, о раскаянии. Светлана Анатольевна слушала, и в ее сердце смешивались горечь и жалость. Костя, узнав о примирении, сначала отнесся к нему настороженно. Он не мог забыть, как Лена обошлась с матерью. Но когда он увидел искренность раскаяния сестры, его сердце смягчилось. Он не стал вмешиваться в их отношения, давая им возможность восстановить связь. Отношения между Светланой Анатольевной и Леной начали восстанавливаться, медленно, по крупицам. Это было начало нового пути, тернистого, но необходимого. Лена начала приходить к матери чаще, помогать ей по дому. Она привозила внуков, которые были безмерно счастливы снова видеть бабушку. «Бабушка, мы так скучали!» — кричали внуки, обнимая ее. Светлана Анатольевна радовалась их приходу. Она знала, что не может вернуться в прошлое, но могла построить новое будущее. Она училась жить с этой болью, с этой раной, но не давать ей управлять собой. Она продолжала общаться с Костей, он оставался ее главной опорой. Она сравнивала его с покойным отцом, видя в нем те же качества – надежность, справедливость, доброту. Костя, в свою очередь, гордился своей матерью, ее силой духа и способностью прощать. Когда у Лены после тяжелого периода стали налаживаться дела, она нашла новую работу, смогла обеспечить себя и детей. Она начала помогать матери, не так много, как Костя, но регулярно. Она пыталась загладить свою вину, показать, что изменилась. Светлана Анатольевна, глядя на своих детей, понимала, что семья – это сложный организм. В нем есть место и любви, и боли, и предательству, и прощению. Она прошла через тяжелые испытания, но смогла сохранить свою душу чистой. Она больше не плакала по ночам. Рана в ее сердце осталась, но она перестала кровоточить. Она научилась жить с ней, приняв ее как часть своего жизненного опыта. Она поняла, что прощение – это не слабость, а сила, которая освобождает и дарит надежду. И вот, сидя на кухне, Светлана Анатольевна смотрела на своих детей и внуков, которые шумно играли в соседней комнате. Она видела их счастливые лица. Она знала, что они прошли через многое, но смогли найти путь друг к другу. Это было начало нового пути, полного надежд, где, несмотря на все шрамы прошлого, семья, наконец, обрела покой и новую гармонию. Спасибо за прослушивание. Обязательно напишите ваши впечатления о истории в комментариях. До встречи в новых видео.